Что бы ты сказал христианам, которые думают, что евангелизация – это не их дар? Мне нравится, что есть пятикратный дар в теле Христовом. Это пасторы, апостолы, пророки, учителя, евангелисты. Есть пятикратное дарование. Когда кто-то призван, они на самом деле имеют должность пророка или призваны иметь должность пастора. Это, пожалуй, самый простой пример для людей. Пастор вы или нет, это довольно легко выяснить. Пасторские обязанности чрезвычайные. Мой пастор потрясающий. Он работает по телефону 6-7 тысяч минут в месяц. Итак, у него обязанности в церкви, но он также консультирует на постоянной основе. У него дар быть пастором. Есть люди, у которых нет дара быть пастором. Они пытаются, но выдыхаются. Благодать дает вам силу действовать в даре в вашей жизни. Что касается пятикратного служения, там есть должность евангелиста. Но если присмотреться, если у меня должность евангелиста, а я верю, что так и есть, я верю, что у меня эта должность, но это не для оснащения евангелиста, а для оснащения святых. Если я верующий, независимо от того, к какой должности я призван, в теле Христовом есть священство верующих, где мы все стали царственным священством, мы все стали избранным родом, мы все избраны и стали царственностью. И если мы увидим, что мы цари и царицы, а Иисус – это царь царей и Господь господствующих, если мы это увидим, тогда мы не будем так беспокоиться о том, призван ли я быть евангелистом или нет. Люди свели евангелизацию до того, что только евангелист должен делиться Евангелием. Сказано, что мы должны проповедовать благую весть всем. Все живые, каждый верующий должен говорить всякому творению. Сказано, что все творение стонет, чтобы сыны Божьи были явлены. И Библия называет девочек сыновьями. И я знаю, что это странно. Но если я могу быть невестой, тогда девочки могут быть сыновьями. В любом случае, если я могу носить свадебное платье, ты можешь быть сыном. Все нормально. Тело Христа призвано быть верующими, прежде чем они призваны делать что-либо еще. Сказано, что эти знамения последуют за верующими. Сказано, что они возложат руки на больных, и они поправятся. Сказано, что верующие будут изгонять бесов. И это пугает многие церкви, потому что они думают, что это должно быть работой пророка. Относительно должности пророка Павел сказал: «Я желаю, чтобы вы все пророчествовали». Итак, каждый верующий может пророчествовать. Будет ли это твоей должностью? Может да, может нет. Но каждый может пророчествовать. Я пророчествовал. Я делаю это все время, потому что Бог живет во мне. И Он хочет говорить к людям и знает каждую мысль о каждом человеке, с которым ты сталкиваешься. Поэтому, если у меня отношения с Богом, то внезапно Он объявит мне мысль о человеке, потому что Он знает, что я собираюсь объявить Бога этому человеку. Итак, наше священство верующих, в которое мы вошли, дает нам говорить с людьми об Иисусе, даже не будучи призванными на должность евангелиста. Мы свели евангелизацию к тому, что только евангелисты говорят людям об Иисусе. И мы замолчали в теле Христовом, потому что считаем, что это не наш дар. Мой вопрос к тебе: ты верующий? Если да, то что ты делаешь со своей верой? Ты просто ограничиваешься верой, что однажды уйдешь отсюда? Ты молишься, чтобы Иисус спас тебя и забрал отсюда? Честно говоря, восхищение – это не спасательная миссия. Это транспортировка на свадьбу. Это потрясающий способ взглянуть на это. Я все время говорю к церкви, потому что провожу конференции, которые вооружают верующих. Наше служение называется «Христианство как стиль жизни», потому что каждый христианин может так жить, чтобы христианство было стилем жизни. Я просто нормальный христианин на полную ставку. На самом деле, я верю, что это так. Я вооружаю людей, чтобы они могли быть нормальными. Это значит, что если ты хочешь кофе и собираешься купить его, и там много людей, обеспокоен ли ты тем, что эти люди могут попасть в ад или нет? Если нет, тебе нужно читать Библию, потому что реальность заключается в том, что все, на кого ты смотришь, идут в вечность. Они либо отправятся в ад, либо отправятся на небеса. Нет ничего посередине. Нет забора. Ты либо за Христа, либо против Него. Так, если ты верующий, ты за Него или против Него? Ты либо собираешь с Ним, либо раскидываешь. Иисус никогда не давал середины. Он не сказал: ты можешь тусоваться посередине. Я слышал историю одного парня, он был атеистом.
Однажды ночью он увидел один сон. Он не выбирал Иисуса, и он не выбирал дьявола. Он ложится спать и во сне видит забор и огромное открытое пространство. Там, с одной стороны, он увидел то, что он посчитал дьяволом. Дьявол не похож на кого-то с заостренными ушами и хвостом и вилами, как мы его нарисовали. На самом деле в Библии не сказано об этом. Итак, здесь дьявол. Он знает, что это не Иисус, потому что он видит там кого-то, кто, как он считает, является Иисусом. Итак, по одну сторону забора дьявол и все эти люди, которые с ним, которые охотно служили ему, а по другую сторону Иисус и все эти люди с ним. Этот парень видит этот забор, и он вскакивает на него. Это реальный сон. Он вскакивает на забор, и внезапно люди, которые с дьяволом, исчезают, и люди с Иисусом исчезают. И дьявол возвращается и говорит: «Вот ты где, я искал тебя». И он говорит: «Эй, я не выбрал его, и я точно не выбрал тебя». А дьявол говорит: «Конечно, ты выбрал, забор мой». И как христиане мы думаем, что есть серая зона, но этот забор принадлежит дьяволу. И однажды ты станешь перед Отцом. Если в твоей жизни есть люди, которым не нужен Иисус, однажды ты станешь перед Царем, и там будет ряд овец и ряд козлов. И стоя с овцами, ты увидишь всех людей, с которыми ты боялся поговорить, с которыми все боялись поговорить. Ты увидишь всех этих людей, и я гарантирую тебе, в тот день они скажут: «Почему ты не сказал мне? Чего ты боялся?» Это прямо здесь, это трогает мое сердце. Это не евангелизм, это любовь. Это любовь Бога к Нему. Это любовь Бога ко мне. Потому что я вижу, кем Он создал меня, и это любовь Бога к людям. Я не могу вынести мысли о том, что кто-то отправится в ад. Я не могу удержать Бога от кого-то. Нет. Никто не заговорил со мной об Иисусе до того, как мне исполнилось 34. Всю мою жизнь никто не рассказывал мне о Боге. Все боялись. Это милость, что я выжил, потому что я должен был умереть, поскольку был наркоманом 22 года. Я должен был умереть много раз. Сколько раз я думал о самоубийстве? Так много раз. Если бы христианин просто знал, кто такой Бог, если бы они знали, они могли бы спасти 10 лет, 20 лет моей жизни, когда я был демонически одержимым наркоманом, атеистом, который ненавидел христиан. Если бы у одного человека было нужное слово, если бы кто-то подошел ко мне и сказал: «Эй, я просто хочу сказать тебе, что Иисус реален, Он потрясающий, Он любит тебя и имеет план для твоей жизни». Никто даже не сказал мне этого всю мою жизнь. Ты можешь где-то сказать кому-то, что Бог любит его очень сильно. Преодолей страх перед людьми, потому что, честно говоря, у тебя не должно быть страха. Если ты называешь себя христианином, то во втором послании к Тимофею 1:17 говорится: «Бог не дал нам духа страха, но любви и силы и самообладания». Если Он дал нам любовь, силу и самообладание, нам нужно использовать правду о том, кем Он создал нас. Речь не об евангелизации, а о том, чтобы христиане пробудились к реальности распятого и воскресшего Христа, и что Бог избрал их и хочет жить внутри них и касаться мира вокруг них.